У рамках меморандуму про партнерство та співпрацю між громадською організацією Інститут податкових реформ та головним управлінням ДФС у Запорізькій області відбувся семінар для представників агросектора області. Відкриваючи захід, начальник головного управління ДФС у Запорізькій області Олексій Каволін наголосив, що останні зміни до податкового законодавства потребують широкого роз'яснення серед платників податків. Добрый день, уважаемые участники семинара. Я рад вас видеть у нас в гостях. Знаете, мы с вами живем в, себе в эпоху перемен и очень много изменений в налоговом законодательстве. Но благодаря таким встречам, таким семинарам, я думаю, все ваши вопросы подняты, вы получите все исчерпывающие ответы. Но со своей стороны обещаю, что мы и впредь, и дальше будем чаще организовывать подобные встречи, семинары. Помагає вам в роботі, голова інституту податкових реформ Лариса Церетелі підкреслила, що наразі спільними зусиллями громадськості та підприємців можна розробити такі норми законодавства, які були б вдалими для розвитку своєї справи. Що нам дуже нужны ви налогоплательщики, для обратної зв'язки, для того, щоб ми розуміли, то що ми вам предлагаємо що ми пропонуємо приложити пропонує, пропонує законодавців. Буде працювати, буде вас чи ні поэтому я очень вас прошу вам на них Під час семінару фахівці ДФС регіону пояснили зміни до Податкового кодексу України стосовно оподаткування доходів аграріїв, а саме розподілення податку на додану вартість до бюджету та нові умови сплати єдиного податку сільгоспвиробників четвертої групи. По операциям с сельхозхозяйственными товарами это 50% будет уплачиваться в госбюджет и 50% будет оставляться на, счета, на спецсчетах предприятия. По операциям с зерновыми и техническими культурами 85% будет уплачиваться в госбюджет и 15% остается на спецсчете предприятия. По операциям с продукцией животноводства 20% будет попадать в госбюджет и 80% остается на спецсчете предприятия. Что такое зерновые и технические культуры, а также продукция животноводства, это согласно пункта 209.2 кодекса, они привязаны к кодам УКТ УКТВ. То есть товары, которые не попадают в категорию зерновых, технических культур и продукции животноводства, считаются сельскохозяйственными, и процент перечисления в госбюджет составляет 50% в госбюджет и 50% остаются на спецсчетах сельхозников. В текущем году у нас, кроме основного счета на электронном счете, которыми сейчас пользуются спецрежимники, для расчета с бюджетом открыты три дополнительных электронных счета которые для осуществления операции по определенным видам продукции поставок, то есть это по сельскохозяйственным товарам, отдельный счет отдельный счет по зерновым и техническим культурам и отдельный счет по продукции животноводства, то есть все предприятия, независимо от осу... осуществляемых от операций, им открыты три дополнительных электронных счета. Именно с помощью этих счетов будет происходить перечисление НДС как на спецсчет, так и в бюджет. Таким образом, сельхозпроизводитель перечисляет на соответствующий дополнительный счет всю сумму НДС, определенную по определенным видам товаров. То есть сначала деньги поступают на дополнительные спецсчета. На протяжении следующего операционного дня автоматически эти средства распределяются в зависимости от процентного соотношения с дополнительных счетов на электронный счет. И одна часть уходит на электронный счет, на основной, а вторая часть уходит на спецсчет предприятия. После разъяснивального частного семинара у предприемцев места Запорежья и области поставили ряд запытаний щедро реформирования. Ведповеди на эти надали специалисты ГУДФС Запорожской области и Институту подразделения.